Вызывали? Вызывали? Что? Вызывали? Спасибо, вызывал. Что? Да, я вызывал вас, потому что... Что? Вызывал я вас! Спасибо, что пришли. Слушайте, я в вашей гостинице ровно неделю. И ровно неделю мне не дают спать. Ну что это такое происходит? Каждую ночь в соседнем номере кто-то в стенку калашматит со всей силы. Я вас умоляю, попросите соседа, чтобы он прекратил. Пожалуйста, попросить я могу, но думаю, что он не прекратит. Ну как не прекратит? Почему? Потому что это у вас уже 7-й сосед за неделю. Ни один человек в гостинице вашего храпа выдержать не может! Ни один! Я попробую заснуть, не могу. Что?